Меня зовут Алексеев Валерий Александрович, мне 45 лет, город Могилев. Я пенсионер МВД. В 40 лет я ушел на пенсию, хотя надо было уйти в 45. Одной из причин ухода из милиции было то, что у меня стало пошаливать здоровье. И вот я начал искать всякие варианты, где бы его поправить. И в один прекрасный момент меня познакомили с компанией Coral Club и предложили пройти Coral Detox. Значит, какие у меня были результаты по Coral Detox? Первое-наперво я стал спать хорошо. Второе, у меня на 10-й день уже было минус 5 килограмм. А я понимал, что у меня проблемы со здоровьем были из-за лишнего веса. А после полностью курса у меня 7,5 килограмм веса ушло. Давление у меня было 156/100, если я не пил таблетки. Если я пил таблетки, я там подобрал себе определенные таблетки, десяточку я выпивал каждый день, у меня сбрасывалось 146/90. Вот с таким давлением я ходил. После детокса 132/80. 1,5 года я уже не пью ни одной таблетки, из аптеки не выпил. У меня поменялись вкусовые пристрастия. Я перестал пить пиво. Я перестал смотреть на копченую колбасу, что она мне там раньше хотелось, слюнки текли, когда я заходил в магазин. Сейчас мне она вообще эта колбаса параллельно. Потом как-то легче стало. Жизнь вокруг какая-то стала очень прекрасная сразу. Вообще энергии прибавилось. И вот еще один результат вспомнил. Поясница у меня. Когда в милиции работал, эти вот наши УАЗики милицейские, вы знаете, на районе, они там продуваются со всех сторон. И у меня каждый день болела поясница в правом боку. Каждый день. Когда я ушел из милиции, она у меня стала болеть только в зимний период, когда температура падала. А сейчас она у меня уже не болит ни зимой, ни летом. Все нормально, все восстановилось. Тоже раньше не храпел, всю жизнь не храпел. Уже после 40 начал немножко храпеть. Жена каждый день меня под бок толкала: храпишь, я переворачиваюсь на другой бок и перестаю храпеть. И потом в один прекрасный момент меня жена перестала толкать. Я говорю: что ты меня не толкаешь, а ты уже не храпишь.